Власне, про війну і про перемогу. Зараз на прямому зв'язку з нашою студією, е командир батальйону Донбас Семен Семенченко скайпом з Вашингтона. Власне, туди комбат поїхав домовлятися з американцями про зброю. І маємо з ним зв'язок. Семене, Ви мене чуєте? Так, чую. Не дуже добре, але нормально. Доброго вечора вам. Можливо, щоб ми вас добре чули. Семене, скажіть, будь ласка, спершу щодо домовленостей. З ким зустрічалися про що домовилися, власне, про яку військову підтримку бійців АТО, можливо, вже є якісь домовленості. Я не можу зараз та вопрос обсуждати, потім більше, скажімо так, обсуждаються по итогу, по результатам. Я можу сказати только в той части, в которой... Якій... Это носит открытый характер. То есть я хотел бы, чтобы э, у нас бойцы э, могли обучаться в сержантской школе, офицеры могли иметь возможность после, особенно добровольческих батальонов, после окончания учебных заведений, обуч... иметь перспективу обучения в одном из лучших военных вузов, военных академий мира, то есть в point э, Есть у нас тут переговоры и с диаспорой. Э, пригласили нашу... Скажем так, общественную делегацию по линии украинской войсковой организации, фонд США Украина. То есть это фонд, который организован диаспором людей людьми, которым не все равно, что происходит у нас в стране. Ну, можно сказать, как раньше, называли миссия доброй воли. Но я так понимаю, что больше, наверное, не этот вопрос волнует, да, то, что происходит у нас сейчас в нашей стране, Власне, це друге, про що я хотіла запитати. Та, це друге. Як ви можете це прокоментувати, чи це ви вважаєте капітуляцією, як багато хто у Києві зараз говорить про це, ну все достатньо просто. Ми взяли в руки, в, в руки оружие в aprile місяці, потому що а, армія була на той момент не способна захистити країну. Якщо ми пам'ятаємо, армія дуже серйозно зависела від живих щитів, її блокували, не було бажання воювати. Поэтому ми, звичайні громадянські люди, начали создавать добровольческие батальоны. Потом эти батальоны начали становиться в подчинение государства, то есть легализовывались. Мы ожидали, что страна подтянется, что мы будем первые, за нами пойдут другие. Сейчас я и как житель Донбасса, и как командир подразделения вижу, что люди абсолютно не защищены. Потому что мы даем той стране все, забывая о смерти, о крови, которая на руках, и читаем, что они нас считают фашистами, создают какие-то объединенные силы, имеют возможность свою прокуратуру, суд, милицию иметь. То есть я вижу только ослабление позиции Украины в этом вопросе. Я считаю, что принятие этих законов абсолютно не учитывает интересы жителей Донбасса, не учитывает интересы тех людей, которые воевали, и не учитывает интересы жителей Украины, которым нужен мир, но не любой ценой. Я считаю, что эти законы должны быть отменены, так или иначе. Я считаю, что нам необходимо готовиться к созданию территориальной обороны, то есть, э, чтобы люди в областях, в районных центрах, в деревнях, в городах могли иметь возможность защищать себя. Э, я думаю, что нам нужно готовиться к очень серьезным, тяжелым испытаниям, но мы их можем пройти с честью, только если мы будем вместе и будем сильными. Поэтому Двойственное ощущение. С одной стороны, я уверен в то, что сейчас мы сможем сплотиться, и победа будет за нами. С другой стороны, конечно, существует непонимание, как государство могло так с нами поступить. И как оно не, люди не понимают, что это только временная передышка. Мы знаем, кто такие террористы, мы знаем, что у них на руках кровь. И они не остановятся на Донбассе. Поэтому я категорически против этих законов. Семене, коли повернетеся до Києва з Вашингтона, які ваші будуть подальші кроки. Ви говорите про те, що впевнені ці закони мають бути відмінені. Що можете ви для цього зробити? Я, в даному випадку, як командир батальйону, нахожусь в отпуску. По закону я зобов'язан в цей відпуск йти. А, поки знаходяться в отпуску мої бойці після ротації, я, звісно, займаюся питаннями ранених і пленних і кстати, чому. принимают такие законы, почему назначает амнистию, когда еще не похоронены наши погибшие, не только Донбасса, многие других подразделений, пока еще в плену остается, только с Донбасса 98 человек, из других подразделений около 400, то есть почему это происходит? У меня есть возможность, как руководитель общественной организации украинской военной организации, находясь в отпуске, как майор резерва принимать участие в борьбе против этого закона, который я считаю, что вредит Украине. Естественно, есть возможность как новым составом парламента после выборов его отменять, так есть возможность затянуть его имплементацию сейчас. Я говорю открытым текстом, потому что считаю, что сейчас чем более будет ясна наша позиция, тем больше шансов у нас победить. Я вижу, что не были приняты решения по преступлениям военным, в том числе и Лавайской трагедии. Наоборот, мы получили кампанию по дискредитации самой идеи сопротивления по дискредитации командиров добровольческих батальонов. И я сейчас э, планирую, естественно, как можно быстрее вернуться в Украину, встретиться со своими товарищами, встретиться с людьми, которые тоже, как и я, возмущены этим законодательством. Будем искать пути решения, будем искать возможность защитить нашу Родину, защитить Донбасс, украинский Донбасс. Это все пока что я могу сказать.